Привет, это Лазарев. Сегодня расскажу про то, как сделать, чтобы любые звуковые эффекты, например, проигрывались во время зума или созвона в любой звонилке, будь то Zoom, Teams, Telegram или, прости господи, Skype. Способ, про который расскажу, будет работать даже когда у тебя нет прав организатора. Именно этот способ используют детки, когда прикалываются над своими учителями. Да что ты, черт побери, такое несешь? Кто это говорит? Учителя, видимо, не знают, как отключить всем участникам микрофоны, а школота этим и пользуется. У этого видео нет спонсора, поэтому спонсором пришлось сделать мой ближайший онлайн-тренинг Turbo Facilitator. Ссылка на тренинг под видео. Поехали! В одном из предыдущих видео я рассказывал, как включать звуки в Zoom, но в том способе два недостатка. Во-первых, он не очень удобный, много подготовительных шагов. Сначала нужно открыть файлы, включить шаринг экрана и не забыть пошарить звук. Во-вторых, описанный способ работает только если у тебя есть права организатора. Если ты простой участник, у тебя может не быть прав шарить экран. Первое, что нужно понять, звуки приложений, которые ты включаешь на компьютере, слышишь только ты один. Все участники слышат только то, что несется из твоего микрофона. А если хочешь, чтобы участники слышали твои оригинальные звуки, их надо как-то завести в этот микрофон. Расскажу про свой сетап, как это сделал я. Но перед этим должен напомнить, что для развития канала мне очень важна обратная связь. Поэтому если это видео несет пользу, поставь лайк и подпишись. Что я использовал? Внешняя звуковая карта, подтрак P4, микрофон, старый iPad, проводок и программа Soundboard Studio. Подключаем микрофон к карте, карту к компьютеру. В настройках аудио в Zoom выбираю P4 аудио. Затем достаем старый iPad. Я купил бэушный на Авито. Через выход для наушников подключаем и его тоже к подтреку. С железом разобрались. Теперь софт. На iPad нам нужно поставить программу Soundboard Studio. Мне хватает бесплатной версии, она рассчитана на 24 звуковых файла. Открываем. Чтобы добавить звук, жмем на плюсик в правом верхнем углу, выбираем импорт файлов и добавляем файл. Одинарное нажатие — звук играет. Повторное нажатие — звук останавливается. Если нажать и не отпускать на квадратик со звуком, появится окно с настройками этого звука. Здесь можно настроить громкость конкретного файла, цвет кнопки, можно обрезать трек, включить плавное нарастание громкости в начале, fade in, и затихание в конце, fade out. И теперь, когда ты в зуме, при нажатии на кнопку со звуком, если кто-то ляпнул что-то не то, проигрывается, например, грустный тромбон. Или аплодисменты, если все молодцы. Хочешь больше подобных видео и лайфхаков? Тогда подписывайся на мой телеграм-канал. Ссылка в описании.